Субтитры делал DimaTorzok 74 года назад, именно в этот день, э, нацистской оккупационной власти начали уничтожение еврейского населения Киева. Умудрились за 10 дней собрать 33 тысячи евреев и здесь уничтожить Павла Мияля. У меня погиб Бацков в Киевом, в Голосе. И люди говорят, что полоненных, яких поранених захопили німці, гнали в Бабин Яр. Мама у меня в Переяславе была расстреляна. Я помню только, что я держался за юбку. Вот. А, когда ее стали уводить немцы, я его укусил. А у меня собаку